купить бы тут металл. Ну, ничего. Сделай чуть майно еще. Еще можем. Еще можем. Всю ручку обкатывал. Нормально? Держи полностью. Поехали. Вася, меня делаешь? Оп. Ага. Сделай пол. Раз. Видишь, опять. Майна не скатывается. Нам все можно лишь. От себя. Стоп.
Что, человек? Вирай на меня. Но она слышит, что я здесь, и видит даже, вон водитель. Но она не виновата, вот там. Майя, сделай тебя. Ладно.